Біло платье, мне в сані залив. Значит, ми продовжаємо наші стартап-шоу. Я не можу нічим допомогти, тому що я загубив наші години. Я навіть не орієнтуюся, що зараз у нас з часом. Каже, що зараз нібито 16 година 30 хвилин, але ви, будь ласка, перевіряйте. Але я точно помню і пам'ятаю про те, що це стартап шоу на М1, и цю дівчину у білій сукні звати Лавіка. Друзі, не забувайте о том, що конкурс ідея X on fire. Поспішає проголосувати за найкреативніші ідеї, які зможуть вирішити важливі проблеми. Саму з них ми озвучимо вже в цю п'ятницю в стартап-шоу на Емазі. Ну а тепер швиденько до нашого гостя, який тут в у студії: Андрій Шабанов. Генеральний продюсер Просто Радіо. Радіо і телеведучий. Останні кілька років активно розвиває новий в Україні гумористичний формат «Стендап-шоу». Ну, над чим українці українські стендапери жартують? Ми вже виявили і дізналися про те, що американці жартують якраз про особисте, можливо, там про політику. А ось найчастіше ну що там кум, сват і теща ні цензури. Ти можеш шутити, о чом хочеш. Но, как показывает опыт, особенно в последнее время, политический юмор, ну вот он как-то не заходит. Вот. Или он должен быть очень филигранным. Такой стиль для дочек, я зараз за нами спостерегаюсь, они пытаются. есть все ж таки, если человек становится стартапером, ой, стендапером, стартапером, то она может как раз монетизировать и, ну, возьмем его бизнес, так, она на самом мист, деле мистерство. Это возможно? Нет, ну, слушайте, любой артист, ну, он как ремесленник. Знаете, вот там есть, например, человек, который делает красивые ювелирные украшения, например, или угу там, который может делать бабочки или галстуки, там как-то mm -hmm. их продавать, точно так же и артист, как и музыкант, например, да, mm -hmm. он, ну, если он классно шутит, классно шутит. Mm -hmm. И его шутки люди готовы за его шутки люди готовы платить деньги, то естественно он может стать стартапером и э, сделать э, это своим бизнесом. Андрей, ты многогранный личность. Скажи, все же кем лучше быть, раз мы затронули эту тему: угу. топ-менеджером, ведущим или же комиком? Если мы говорим там о э, какой-то отдаче и каком-то удовольствии, которое я получаю находясь на сцене, это одно. Uh, которое я получаю находясь в кадре на телевидении это другое, а то удовольствие которое я получаю и там какую-то отдачу и реализацию которую я получаю как генеральный продюсер fm радиостанций это сказала. совсем mm -hmm. другое. Больше тягу Все это это природная якость, тяга народжена сразу из ледины, а больше это ремесло. Mm -hmm. Ты можешь это развить и ну действительно ты будешь феноменальным комиком. Вот, но ты можешь этого не развить, вот, как бы никаким комиком ты тоже не станешь. Поэтому по-любому терпение и труд все перетрут. Mm -hmm. Я помню первое выступление э, группы Океан Эльзы. И э, то, как слава, в держится сейчас на сцене, mm -hmm. это просто небо и земля. То есть он сейчас просто Мик Джаггер какой-то, вот, а тогда, значит, он э, был неуверенным мальчиком, вот, который поднимался, естественно, он там больше выкладывался, но сейчас вот это вот вот как бы э, просто пробы себе добавил. Uh -huh. То есть там сейчас он ведет себя уже как золотой слиток. Он уверен там, он там не нервничает, он нам легко идет здесь, он знает, как правильно повернуться, чтобы все девчонки там сняли нижнее белье и кинули там на сцену, вот. Причем просто от одного Поворота. Это, это все приходит только с опытом, но талант безусловно должен. А, и юному стендаперу. Меньше ругаться матом. Mm -hmm. oh. Вот просто многие э, комики, которые э, ну, начинают свою стендап-деятельность в Украине, естественно, они э, просматривают своими учителями западных комиков. Mm -hmm. Вот, а западные комики это такие люди, которые там ну, занимаются стендапом уже лет 30-40. Mm -hmm. Вот и в принципе, в принципе, могут позволить себе, извините, хоть подняться на сцену в течение двух часов пукать. Вот, как бы зал все равно будет лежать. Пытаться рассказывать только о том, что понимаешь и чувствуешь. Потому что если ты пытаешься шутить на темы, в которых ты вообще профан и дока, зритель это сразу же понимает, сразу же выкупает. Ни в коем случае, а очень великое искушение не брать э, номера западных комиков, не переводить их на... не переводить их на русский э, или украинский язык. То есть если вы, допустим, делаете некое смешное представление на сцене, но не от имени себя, а от имени там какого-то персонажа, то есть там играете, кремляетесь, изображаете старуху, это смешно действительно. Но это не рассказ о вас, это не рассказ из вашей жизни. А вот если там вы садитесь и Смотрите, слушайте, ну вот я не могу понять, ну какого хрена эти люди в моей френд-ленте постят котиков? Oh. Вот, и как бы и вы все no, сидящие понятно. в зале понимаете, что я имею в виду, mm -hmm. потому что они у вас тоже здесь вот эти вот котики сидят, да? Вот это называется стендап. Сегодня, друзья, на этой сцене мы сделаем первый в Украине вечер стендап-комедии. И за то, что мы такие сумасшедшие идиоты и решили взяться за это неблагодарное дело, я хотел бы, чтобы вы вот поначалу, пока у вас еще есть настроение, похлопали нам, потому что, возможно, потом у вас его не будет. Іншими словами, вы мозок. мозг, и а, мы також зараз, сейчас как раз его нашу серую ретину, ну и а, проголошим, еще на цьому у нас совсем не стоп, у нас только продолжение. Не сдаемся, продолжаем, и говорим про 15-летнего мальчика, который придумал робота, которым можно управлять с помощью силы мысли, а также самолет, которым можно долететь реально за три часа из, я извиняюсь, Нью-Йорка до Лондона. Ну а ще конкурси, і обов'язково питання від лавіки, та сюрпризи та подарунки від нашого спонсора та особисто від нас. А ще особисто від нас, Андрію величезна подяка. Будемо проведжати зі студії. Вам, Дуже ну, дійсно, надихнув і при цьому ще зарядив постійною енергією. Дякую.